завжди звучала і до кінця не вивчила. Називається цей твір «Чудачка». Одні називали його «Чудачкою» і пальцем на лоб за спиною тайком. Другі – «Принцесою» і «Гордячкою». А третій просто «Синім чулком». Птіці і ті попарно літають. Душа стремиться. В душе живу. Ребята подруг из кино провожают, а это одна убегает до года. Зимы и весны цепёчкой пёстрой мчатся, бегут за звеном звено. Подруги порой невзрачные просто, смотришь, уж замуж вышли давно. Пора решаться, и все твердят. Мужчины не будут ждать, учти. Вот так недолго и в девах остаться. Дело ведь катится к 30. Какой же любви она ждет? Какой? Ей хочется крикнуть. Любви звездопада, красивой-красивой, большой-большой. А если я в жизни не встречу такой, тогда мне совсем никакой и не надо.